На канале принцесса Инна Knopochka. И сегодня мы будем делать поделку с бумаги. Для этого нам понадобится мастер, клей, спички, все. И бумага, листик. Ну что, начнем? Но когда мы нарисовали вот это замечательное дерево, нам остаются вот такие тесные насыпички. До этого мы найдем клей. Оп, бедная пичка, бедная пичка. Оп, плетеное дерево. Берем зеленую, хорошо намазываем клеем. А сейчас красинка. Туда полетела пичка вся. Они две полетели. Одна черная, одна светлая. Берем следующую. Берем следующую. И приклеим на дерево. Так. Оп, а голубая вот сюда прилетела. Берем следующую. Берем следующую бичку и отмазываем клеем и приклеим на дерево. Это еще больше вот сюда. Чтобы никто их не достал, и люди не достали. Не съели, чтобы никто. Не съели, чтобы никто. И вот сюда досыпаем. На самую верхушку. На самую верхушку. Самую кучку. На самую. Видишь, куда приклеим мы. Та-та-та-на-на. А это мальчик. Мальчик. Да? А вот это девочки. Тик-тик, тик-тик, тик-тик. Это мальчик. И он не девочка. И он девочка. Оп, я. Оп, так хвост. Чуть-чуть присела. Они все. Ты все. Най-най-най. Таким образом надо открыть дерево. А желтая вот сюда, да, прилетела, потому что у нее нету до туда крыла. А красные до откуда прилетят, красная до куда прилетит. Да желтый что-то хочет спаться. А вот эти не спят, а вот это спит. Вот это будет тоже не спать. Это малыш будет точно. Приклеиваю последнюю пичку. Такая у нас аппликация получилась! Кому понравилось, ставь лайк и подписывайтесь на мой канал Knopochka!